обсуждают. Здесь велосипедная дорожка, а это здесь можно взять кораблик, покататься уже по морю. Весь Измир находится на Эгейском море. В Турции везде подписаны лавочки города. Вот Измир. Я на набережной в Измире нахожусь сейчас. Специально обогревают сейчас кафе, но здесь они закрыли и делают тепло. Такие здания старинные. Вся вот эта улочка в старинных таких зданиях. Греческие дома. Кстати, надо сказать про впечатление в Измире, что здесь очень чисто, красиво, разнообразно, очень тепло, в отличие от Стамбула. Здесь сейчас, конечно, лето. Тут город пальм. Очень много придорожных кафе, ресторанчиков. Здесь, кстати, непокрытые девушки с непокрытой головой, да, вот этих хиджабов очень мало можно увидеть. Это классно. Смотрите, мандаринчики растут. И здесь тоже. Очень круто. Кстати, в Измире семит называют по-другому, я потом выложу. Вот я сорвала мандаринчик. Забежали попить сок здесь. Все фрукты. Я взяла яблоко и havuç морковку. И, в общем, тогда я взяла вот этот напиток, морковка, яблоко с имбирем. Я, кстати, забыла слово по-русски. Он был горький такой, мы еле выпили. Сейчас я взяла без имбиря. Здесь это называется зенджифиль. И классно пошло. Посмотрите, как украшают деревья.